Потому что сейчас, судя по всему, еще Трамп говорит, пусть еще повоюет, и вот повоевает. Вопрос почти потеряли. И в этом плане Зеленскому нечего будет прорыть, потому что до этого он приезжал, что готов воевать, Владимир воюет за весь мир, Трамп поставил, пытался ставить на место, но ну, после чего, судя по всему, Трамп так обиделся, что а, ладно, повоюй с одной стороны. А с другой стороны, Трамп ввел такие драконовские санкции на Лукой, на нефтяную государственной корпорации России, что сейчас Россия, конечно, столкнулась с бешеным обнулением фактически этих структур и, соответственно, потеряли. И так или иначе, как он и говорил, что он будет давить на две страны. На Украину он будет давить через Зеленского устранение фактически его власти, потому что, ну, проигравшие есть проигравшие. А Путин, возможно, добывая военную победу как на каких-то условиях, но при этом абсолютно проиграл всю войну. В данной ситуации задачи Америки, которые ставились перед войной, возможно, не столько Европы, сколько Америки, которые сумели протащить эту войну так, чтобы все рынки переключались на американский рынок и обогащ э, корпорации Америки и в данной ситуации они будут заходить на территорию и России и Украины одновременно. Так же как сейчас в Беларуси, они уже разрешили самолетом летать, дружат э, с Лукашенко. В принципе, открывает таким образом шить.